الذات والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد رحمتك يا أرحم الراحمين. أستغفر الله تعالى وأتوب إليه. أستغفر الله تعالى وأتوب إليه. جمعة نمازنا 4 ركعات سنته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجماعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليهم الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده خصوصا منهم حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون قال الله عز وجل في محكم كتابه الكريم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إلى آخر الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم يدخل عبد الرحمن ابن عوف الجنة حبوا ونحن على ما قال رازقنا من الشاكرين الشاهدين بقلب سليم قدر المؤمن المسلمان Abılar, apalar, bu izgi saatlerde Beytullah bulgan Allah yıtlarına, Allah Teala, biz, Allah Rabbimiz, Allah Rabbimizin اِذَا نُودِيَ لِسَّلَاتِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ فَاسْعَوْ اِلَى ذِكْرِ اللّٰهِ emrine buysunup, onun rızalığına irişirge, irişu niyeti bilen, şu izgi yıtlarga, mehabbet binalarga, Jiyilan, aziz kardeşlerim, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah Rabbul İzze, işleyen izgiliklerimizi, işleyen izgi amellerimizi, okuyan namazlarımızı, orazalarımızı, her nindi türlü, her nindi revuşça, başka ilgiliklerimiz bulsa, niyetlerimize kure, kabul edip, hata kimseliklerini Allah Teala gafu eyleseydi. Bizden alda vefat bulup, Ahiret dünyasına, baki dünyaya akmışıp gitken aziz Müslüman kardeşlerimizin ruhları şat bulup, ağır tıfrakları cingil bulup, karaha kabirleri yakılırsın ya Rabbil Alemin. Bizler vefat bulgaç, bizim için, bizim artımızdan dualar kılıp, bizim artımızdan fatihalar bilen, sevaplar bilen, dualar bilen bizim iske çürüp duruşu nesiller, babalar, anıklar üstlerine barışabiz Allah Teala nasip eylesin ya Rabbil Alemin. Recep ayının son günlerinde biz, yani
Şəhrullah olan Rəcəb ayının sonuncu günləri. Bu ayda Peyğəmbərimiz vaxtında, Peyğəmbər Məhəmməd Mustafa sallallahu əleyhi və səlləm vaxtında Peyğəmbərimizə zor bir möcüzə göstərilə. Allah Rabbul İsa onu uzun yayınına, Miğraçğa, göklərə alıb çıxar. Хвала Аллаху милостивому и милосердному. С именем Аллаха мы начинаем. Хвала Аллаху милостивому и милосердному. Альхамду лиллахи раббил аламин. Ар-Рахман ар-Рахим, малики яумиддин, который является повелителем судного дня. Ияка на'буду ва ияка наста'ин. Только тебе, Аллах, мы поклоняемся и только у тебя просим помощи. Ихдина ас-сирата аль-мустаким. Самое главное и самое важное. И самое первое, что мы у Тебя просим, о Аллах, чтобы Ты наставил нас на путь праведников, путь людей, которыми Ты доволен, доволен ихними деяниями, гайриль ма'дуби алейхим валяддалин. И не тех, и отдалил нас от пути и дороги тех людей, которые находятся под Твоим гневом и заблудились. Джума намаз. Во время хутбы еще раз хочу сказать, что Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, запретил во время хутбы разговаривать между собой и даже прерывать другого разговаривающего человека. То есть хутба, человек во время хутбы, во время пятничной намазы, но во время пятничного намаза находится так же, как будто он внутри намаза. Все, что внутри намаза запрещено, то самое, то же самое во время хутбы тоже запрещено. Поэтому разговоры, иногда бывают на улице люди, которые сидят, они разговаривают, или внизу, в нижнем зале разговаривают, бывают. И еще одно важное, ну не замечание, а напоминание, что когда перед нами во время сунна, когда мы считаем суннат намаз, начинаем джума, суннат, и люди приходят сзади и начинают проходить вперед. И тем самым проходят между людьми, которые намаз читают. Поэтому тут важно, чтобы человек, который сунну начал читать, он сел подальше от двери, поближе, где место есть. Потому что и напоминание тому, кто заходит, потому что нельзя проходить среди человека, перед человеком, который намаз читает. В одном хадисе пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, если бы человек знал, насколько велик грех проходить между читающим намаз, то он бы на одном месте стоял 40 лет и никогда бы оттуда не сдвинулся. Настолько, как бы, потому что человек, читающий намаз, он перед Аллахом. Между ним и Аллахом нет ничего, никакой преграды. Единственная преграда между этим человеком и между его создателем, это то, что он создатель, а намаз читающий человек. Потому что тот человек, который читает намаз, в состоянии миараджа, он в состоянии в разговоре с Аллахом. Сколько бы мы ни говорили о намазе, это самое важное, самое главное. И как мы начали, идет месяц Раджаб, который уже заканчивается. Месяц, которому мы, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, назвал Шахруллах, месяц Аллаха. В этот месяц очень хорошо читать Суру Кульху Аллаху Ахад. В этот месяц больше читать намазов. Ла хавла ва ла куввата илля биллахи аль-Алий аль-Азим. Вот Аллаху бар ла илаха илля Аллах, вахдаху ла шарика ла, лаху аль-мульк ва лаху аль-хамд, юхи ва юмид, ва хуа хайю ла ямуд, биядихи аль-хайр, ва хуа аля кулли шайин кадир. Вот эта дуа, она откуда взята? Она взята от под аршем. Эта дуа, она очень высоко, то есть ее дараджа перед Аллахом очень велика. И поэтому им, этой дуа, дана уммати Мухаммад, нам, мусульманам, как подарок другим пророкам и другим мусульманам, другим пророкам и другим уммы, то есть другим пророкам не давался такая великая дуа не давалась. Ею только ангелы восхваляли Аллаха Всевышнего. Но Аллах дал ее уммату Мухаммад, чтобы они восхваляли его восхвалением. Потому что уммату Мухаммад последняя умма, последняя нация, последняя эра или эпоха людей, которые призваны
исцелить или вычистить эту нацию на истинный путь, на путь перед хияматом, который будет. И когда пророк Мухаммад сказал, мы хотим сегодня говорить о Миараджи, потому что весь в этот месяц, еще во время нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Всевышний совершил великое чудо. Он призвал своего любимого раба Мухаммада к себе на разговор. Нәрсе болды соң Мираж алдыннан? Аллах Тааля пайгамбарын Миражға алып шықты. Ләкин Мираж алдыннан бу пайгамбарымызға пайгамбарлық келген жылының 10-шы жылында еді. Һәм пайгамбарымыз 10-шы жылында бик зур қайғы кешіре. Аның досты, тұрмыш иптәші Хазрәти Хадиджа вафат була. Шул оқиғаны пайгамбарымыздың Хазир хатыны вафат болғаш, аңа 50 яш, кішкенен балалары қала, бір яқтан ғайла машақатлары, екінші яқтан пайғамбарлық машақатлары, бір кіші де намазға басмай, Аллах Тәаліге ұшанмай, шушы үнді зұрлықлар білен пайғамбарымыз Таиф шәһәріне шығып кете, шындағы мүсілім, андағы кішілеріне, ислам дініне үндерге тұрша, ләкен алар да кері қағалар, пайғамбарымыздың ташлар атып, қуып шығаралар, ауылларынан, шәһәрлерінен. Әм пайғамбарымыз бик қайғылы рәвіште. Үйіне қайтып барғанда Мәккеге барып қайтырға шыға һәм бір ағаш астында шулай ял итә, йөзім ағаш астында һәм шул вакытта Құран оқи башлады. Пайғамбарыбыз Аллаһ Тәгаләгә дуа кыла башлады. Эй Аллаһым, мин ничә еллар буе синең диниңне таратырга тырышам. Артымнан барышы бар бик әз. Тормыш иптәшем дә вафат булды. Бик авыр хәлгә калдым. Кемнең астына, кемнең кулы астына, кем мине саклар, кем мине яклар, Мәккәгә барсам анда үтергә торалар, дип пәйгамбәрбезгә Аллаһ Тәгаләгә шулай ялвара. Һәм Коръан укый, килгән Коръәннәрне укып, шул вакытта пәйгамбәрнең яныннан җиннәр тайфасы, җиннәр үтеп баралар. Һәм алар пәйгамбәрбезнең шушы сүзләрен ишетәләр, Коръән аятларын ишетәләр һәм мөселман булалар. Һәм кадистама нафару миналь джинни йастамиуна аль-Коръана фәләммә хадаруһа анситу дигән аятта анда бер бит рәвешендә килә. Ул җиннәр килделәр, сине тыңладылар, иман иттеләр, аннан соң үзләренә кайттылар. Һәм шушыннан соң пәйгамбәрбезгә Мәккәгә кайткандан соң Аллаһ Тәгаля бик каты ялвара инде. Пәйгамбәрбез шулай бик җылап пәйгамбәрбез Аллаһ Тәгаләгә ялваргандан соң Аллаһ Тәгаля үзенең бер могҗизасын иттереп шушы миражны күрсәтә. Так, немножко давайте вперед, поплотнее сядем, потому что люди заходят сзади. Ладно, ряды, конечно, жарко, но немножко вперед. На пол шага, на пол ряда вперед. Конечно, можно слышать вагазы внизу, но когда имама видишь, и когда его слышишь одновременно, это еще намного интереснее бывает. И что же было до Миараджа? О чем мы говорили о Миараджа? Месяц Раджаб, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, было такое показано чудо, что Аллах позвал его к себе на разговор. Это был 11-й год, как пришел ислам, как пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, начал приходить вахи. Но что было до этого? До этого называется год скорби. 10-й год, он в книгах и в жизни нашего пророка, как пошел как год скорби, 50-й год его жизни, когда умерла его жена, хазрати Хадиджа, которая была его опорой, помощником. Остались у пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, маленькие дети, дочери. И с одной стороны, эти житейские проблемы, надо вырастить детей. С другой стороны, это проблема распространения ислама. Верующих мало, куда бы ни пошел, везде его бьют. Хадиджа, хазрати Хадиджа умерла. После этого он поехал в Таиф призывать этот народ к исламу. Люди, жители Таифа, тоже его отвергли, кидали камнями. Он ушел.
Когда он обратно пошел в Мекку, остановился, присел под одним деревом. И в это время он помолился Аллаху таким жалобой, наверное, вот больше, не тоже жалобой, не зная, что делать. О, Аллах! Он говорит, неужели я не на правильном пути? Я столько лет призываю к исламу, призываю к твоей религии, но верующих мало. Неужели с моей стороны есть где-то ошибка? Почему люди в меня не верят? И с такими просьбами, с такими разговорами обращался к Аллаху. И через некоторое время именно произошел мираж. Что же это такое? Аллах Всевышний каждому пророку, каждым пророкам, салаватуллаху алейхим аджмаин, давал какое-то чудо. Да? Ибрахим алейхиссалям, Авраам, которого мы называем, его Аллах сделал себе другом. Назвал его другом Халилуллах. Муса алейхиссалям, Моисей. Аллах, Всевышний Аллах с ним разговаривал на горе Сина. Хазрати Иса, Иисус, которого пророк Мухаммад, этот пророк излечивал. У него было чудо такое, он излечивал больных, прокаженных. И а нашему пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах дал мираж. Что же такое? Одно из значений. Раджаб, месяц Раджаб, 27-я ночь, которая у нас будет в воскресенье, с воскресенья на понедельник, вроде бы, 27-я ночь, месяц Раджаб. Аллах послал ангела Джабраиля пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям. Пришли ангелы трое, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сам говорит, пришли трое. Они разговаривали. Я был между сном и явью. Пришли ко мне трое и начали говорить, кто это? Это Мухаммад. Что? Что надо? Давайте, его нужно сначала помыть. И в это время пророк Мухаммад сам раскрывает грудь, достают сердце, омывают чистой водой, замзамом и преподносят бурак, лошадь, ну, такое животное, меньше, больше мула, меньше осла, или бегаль, говорит, меньше бегаля. И всех на нее первая часть этого ночного путешествия пророка саллаллаху алейхи ва саллям было то, что на этом бураке пророк саллаллаху алейхи ва саллям пересел из Масджида Харама, переехал в Акса, перешел. Это было такое это расстояние, которое караваны идут месяц, перешел в Аксу, в Масджид Акса. И там, перед всеми пророками, он увидел всех пророков, которые собрались там. И прочитал вместе с ними намаз. После этого с Джабраилем, алейхиссалям, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, поднимается на небеса. Семь небес, о которых говорит Аллах Всевышний в Коране, поднимается на первое небо, его встречает Адам, алейхиссалям. Он говорит, «Мархабан, здравствуй, о мой сын». О мой потомок, не сын, о мой потомок. И мы продолжаем навстречу дальше. На втором небе его встречает Иса и Яхья, алейхиссалям. На третьем уровне, на третьем небе его встречает Идрис, алейхиссалям. На четвертом Юнус, алейхиссалям, Юсуф, алейхиссалям. На пятом его встречает Харун, алейхиссалям. На шестом Муса, алейхиссалям, встречает. И все пророки встречают, которые встречают с радостью. А Муса, алейхиссалям, встречает печаль. Он говорит, и они когда проходят, пророк, алейхиссалям, спрашивает, почему Муса печальный такой. И Джабраиль, алейхиссалям, отвечает, он сожалеет, что не смог дойти до такого уровня, как ты. Что твоих последователей будет намного больше, чем у тебя. И они продолжают движение дальше. И на седьмом небе встречает Ибрахим, алейхиссалям, и он говорит, вот это они, значит, встречаются. И потом идут дальше на Сидрат Мунтаха. То есть Аллах Всевышний пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, делает такое чудо. То есть ты не переживай, ты на правильном пути, ты на пути пророков. Я тебе даю это чудо. И ты идешь дальше, и они приходят к одному месту, Сидрат Мунтаха, и Джабраиль, алейхиссалям, говорит, я дальше не могу идти. Не запрещено, все. Ты идешь один. И что было дальше? Пророк Мухаммад сам один поднимается дальше. Куда? Как бы мы не знаем ни один
То есть человеческий разум не может понять, язык не может описать то, что было там. Но пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, показываются многие чудеса, показываются люди, которые были в аду, показываются те, которые были в раю. И о некоторых людях, которые видят пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он говорит, когда приходит на следующий, то есть в эту же ночь, когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, возвращается, он говорит: «Я видел людей с губами верблюдов». Джибраиль, алейхиссалям, они идут, и они, когда пролетают, они видят джаханнам. И в джаханнаме видят людей в аду. И они видят некоторых людей, у них губы, как у верблюда. Рядом с ними другие люди, которые отрезают им губы и прямо в рот толкают камни. И Мухаммад, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, спрашивает: «О Джабраиль, кто это такие? За что их так?» И Джабраиль сам отвечает: «Это люди, которые ели мал ятима, которые имущество сирот, бедных сирот, которые воровали, то есть, ну, нечестным путем заработали и отобрали дети сирот, имущество сирот». Потом дальше они проходят, пророк саллаллаху алейхи ва саллям видит группу людей, которые, у них ногти железные, и они царапают себя до крови. Все тело растирают, лицо растирают, прямо все в крови. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям спрашивает: «Кто это такие?» А Джибраиль саллаллаху алейхи ва саллям: «Это люди, которые ели мясо других своих братьев. Это люди, которые кушали мясо людей». То есть это люди, которые занимались гайбатом, которые разговаривали о других людях, сплетничали, судачили, делали гайбат. Что такое гайбат? Это говорит о другом человеке то, что ему не нравится в его отсутствии. Об этом наказание Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям увидел этих людей. Дальше он увидел прелюбодеев, которые зина делают. Он видел их в виде собаки, которые рыскают. Они откапывали падаль, как вороны вот на свалках, и кушали мертвечину. Он видел ростовщичество, те, которые на проценты живут. Он увидел их с огромными животами. Они, у них животы увеличивались и разрывались. Потом они заживали и обратно то же самое. То есть пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, были показаны. Может, еще что-то было показано. Книга про Мираж, очень много сказано. Это... И, конечно, видел он в раю, и райских людей видел. И на вратах рая было написано. Конечно, там, может быть, может... Много чего было написано, что «Ля Иляха Илляллах Мухаммад Расулуллах» первое, что... Но было написано и другое, что «Тому, кто даст садака, Аллах запишет 10 саваб. Но тому, кто даст долг, Аллах запишет 18 раз саваб больше». Пророк саллаллаху алейхи ва саллям спросил: «Почему же долг, если человек дает в долг кому-то, почему ему савабы больше?» И Джабраиль саллаллаху алейхи ва саллям ответил: «Потому что садака просит человек, или просит садака, дают тому, у кого уже что-то есть. Он не просит. У него есть, но ему дают. А долг просит человек, у которого ничего нет. Которому уже некуда дальше идти. И он просит тебя помочь. О помощи». И он увидел Абдурахман, и Абдурахман бен Ауф, один сахаба, увидел его в раю. Он заходил в рай хабван, ползком. То есть вот этот мост Сират, он проходил ползком, ползал. И хазрат пророк саллаллаху алейхи ва саллям его спрашивает: «Почему? За что это?» И Абдурахман бин Ауф ответил, конечно, вот как это получается, но рассказывает, что он ответил: «Это за мое имущество. Поистине я настолько держал за него ответ, что даже ребенок бы постарел. И я уже не думал вас увидеть, о пророк». Абдурахман бин Ауф, самый один из великих сахаба. Вот именно, не только его, мне про других тоже было сказано. Вот Абдурахман бин Ауф, о нем хотел бы только немножко сказать. Человек, который вот во время Миараджа, пророк саллаллаху алейхи ва саллям его увидел. Это Абдурахман бин Ауф восьмым человеком в истории ислама принял ислам. Он был один из 10 людей, которым во время жизни, при жизни, пророк саллаллаху алейхи ва саллям обещал рай, что они войдут в рай, и что Абдурахман бин Ауф зайдет туда ползком. И когда он переселился в Медину,
Пророк одного мекканца, одного мединца сделал друг другу братьями. И у него, и Абдурахман, и у него был брат Саад, да, Саад бин Аби Рабиа. Он был очень богат. И он, Абдурахман сказал, покажите мне, где рынок. И Саад, значит, он начал работать на рынке. Пророк, через некоторое время он подошел к пророку и сказал, я женился. И я дал махр размером с финиковую косточку. И пророк сделал дуа. Баракаллаху лака фимали. Пусть Аллах сделает баракат в твоем богатстве. Пророк сделал ему дуа. И он говорит, фаахбальту, и случилось то, фаахбалати дунья алайя, дунья на меня пошла. Богатство ко мне потекло само, хотя до той степени, если я подниму камень, я обнаружу, я уже готов до такой степени начал думать, что если я подниму вот здесь камень, под ним обязательно лежит или серебро, или золото. И однажды, когда в Мекку пришел караван, 70 верблюдов, нагруженные богатством, деньгами, золотом, серебром, пришли в Мекку. И стоял гул от топота верблюдов, что хазрат Аиша спросила, что это за гул, что за топот, что за шум. А ей ответили, это Абдурахман бин Ауф со своим караваном пришел. Она говорит, да, пророк салям, хороший ему дуа сделал. И при том же он его обрадовал, что он в раю будет. Услышав это, Абдурахман бин Ауф прибежал к ней и говорит, ты действительно слышал это от нашего пророка? Она говорит, да, я слышал это. И он весь караван, 70 своих верблюдов раздал садака. Вышел. В это же время 40 тысяч дирхамов раздал серебром. 40 тысяч дирхамов золотом. 1000 коней. 500 верблюдов. То есть вот сделал такой садака. И у него еще осталось столько, что историки говорят, после его смерти у него осталось настолько богатства, что его наследники устали рубить золото топором. Аллах настолько дал ему богатство. И за это богатство он, хотя и столько делал садака, и столько делал добрых дел, но все равно в рай он вошел ползком. Потому что первыми туда нищие зашли, у которых ответ держать мало за что надо. Мы не говорим, это не о том, что не надо богатство, но это говорит о том, что богатый мусульманин лучше, чем бедный мусульманин. Но должны мусульмане, богатые и бедные, знать, откуда идет его богатство, какими путями он его зарабатывает и какими путями он его расходует. И даже Абдурахман бин Ауф, который это один из людей, мы знаем, что хазрати Абу Бакр при жизни пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, был имамом. Но кроме Абу Бакра, во время Азвати Табук, вот именно Табук, битвы Табук, когда они шли, Абдурахман бин Ауф стал имамом. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, на втором ракааде встал за ним и читал вместе с ним намаз. Человек, который достоился быть имамом нашему пророку. И даже он за свое богатство, за свое, за свой мал, за свои поступки, за свои дела держал настолько великий и настолько большой салат. Хисаб. Поэтому насколько... Что это для нас? Это для нас мерило. Это для нас мизан. Это для нас весы. Где находятся они, те, которые зашли туда, в рай, и где те, которые мы находимся. Поэтому поистине мы просим Аллаха, чтобы всех нас, Аллах, чтобы мы собрались, вот так же, как мы здесь собрались. Чтобы под знаменем пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, мы собрались в раю. Чтобы Аллах именно в Мираджи, именно в Мираджи, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, было дано нам, мусульманам, было дано великая радость. То, что, во-первых, первый подарок – это намаз, который был дан пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и является Мираджи. Второе – это последние аяты суры Бакара. «Амана ар-расулу бима унзиля илейхи мир раббихи валь-му'минун» до конца. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, кто перед сном прочитает этот аят, Аллах даст ему настолько саваб,
Как будто он целую ночь прочитал намаз. Эти два аята. И третье. Великая радость в том, что если человек умрет с верой в Аллаха и в его пророка, и не предавая Аллаху сотоварищей, он обязательно зайдет в рай. Эта радость была дана нашему пророку и нам, мусульманам. И мы надеемся, что милость Аллаха, единственным, чем мы можем зайти в рай, это милостью Аллаха. Милость Аллаха покроет нас, зайдет в наши сердца. И мы, иншаллах, милостью Аллаха, встретимся не только в этом мире, и иншаллах, на следующем мире, в джаннатуль-бакий. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون اللهم صل على ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام اللهم الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وأقيم الصلاة готовимся к намазу давайте выравниваем ряды и иншаллах саф выравниваем ряды И на улице, и нижний этаж, плечом к плечу, первый ряд, второй ряд, третий ряд. Смотрите друг за рядами, следите, чтобы ряды не на потолок. На потолок не надо смотреть, на ноги смотрим. Саваб находится там, в прямых рядах. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, у хазрата Умара была вот такая палка, и он проходил между рядами и вот так палки выравнивал. Кого по ногам, кого по плечам. Поэтому ряды должны быть прямыми. Камат. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах, ашхаду ан ла илаха илля Аллах, ашхаду ан Жұмға намазының екі рақатын фарзымен тәмәккәйін ардықи бұл атырапына халис сәледі айтам. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما
بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم أنت السلام منك السلام. تبارك وتعالى يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين.
على رسولنا صلوات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت. بيده الخير وهو على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وتسبيحنا وتهليلنا وتخشوعنا وتضرعنا. اللهم تمن تقصيراتنا واستجب دعاءنا واغفر خطايانا وارحم امواتنا. اللهم ربنا اغفر لي ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم
قالوا فيما كنتم إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وفي الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدقت يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات يا رب
Уқылған намазларымыздың әйе сауабында, Силенген бағазларыны тұғанна бағазларын әже сауабында, Раббім өзінің бүләгін, намаз, дұға, Хәмде пиғамбарымызға, Мұхаммад саллаллаһу салаватларымызда әжер сауаптарын бізге насип әйле. Раббім өзінің рахметің мүлән намазларымызды қабыл қыл. В таком городе, где наши родители, наши деды, отцы украдкой читали намаз, мы сегодня на весь город читаем Коран. На весь город читаем азан. Альхамдулиллях Раббил Аламин. Сегодня нашему городу 80 лет. Небольшой срок, но по сравнению с теми, как наша религия растет, как мы сами растем духовно, это большой срок. Альхамдулилля. Сегодня у нас в городе большая делегация из Германии, профсоюзные деятели, металлургические, большая делегация из Москвы во главе с Ипашиным. Приедет сам Путин Владимир Владимирович. Дай Аллах нашим руководителям благословение. Договоры хорошие. Дай Аллах нам, жителям города Магнитогорска, всегда быть в намазе, быть в поклонах Всевышнему Аллаху. И дай Аллах нам всего благословение. Раббина атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Ва рхамна ва гфирна йаумал кыямати мин абрар. Би рахматика я рхамар рахим. Амин. Аллаху акбар. Ва алейкум ассалам. Да, благодарю.